Всем добрый день. Хотел сделать обзор камина. Называется фирма Эко-камин. С системой отопления. Змеевик идет под верхней частью камина и уже переходит в отопление. Здесь дополнение я еще поставил электрический, когда камин не горит. Да? Можно также работать в паре. Но, в принципе, обзор не об этом. Я бы хотел рассказать о экономном горении камина Эко-камин. При ближайшем рассмотрении есть в верхней и нижней части вот такие задвижки, которые насыщают кислородом как нижнюю часть поддув, так и верхнюю дожиг. И также есть шибер, который непосредственно перекрывает выход в трубу, да, частично. По-моему, там в районе 90% перекрытия идет. Вот сейчас у меня камин находится на экономном горении. То есть минимум кислорода, максимум отдачи тепла. Чтобы наше тепло не выходило через трубу на улицу. Могу продемонстрировать разницу горения, если мы откроем нижний, верхний и задний шибер. Сразу происходит активное горение. Да? Но это достаточно опасно с таким количеством дров. Может раскалиться труба до красна. Однажды у меня это было. Вовремя заметили. И сразу все перекрыли. Перекрываем шибер. Перекрываем задвижки. И сразу огонь успокаивается. В таком состоянии здесь у меня полторы, ну чуть меньше вот таких пачек. Не могу назвать это пилетами РУФ, так как привезли микс какой-то из ДСП отходов, что потом я с радостью для себя узнал. Но в любом случае горят нормально. Теперь будем умней. Вот, но вот сейчас как раз камин перешел в экономное горение. В таком состоянии где-то полторы пачки вот таких брикетов может гореть до 3 часов. 3 часа достаточно жарко. Я вот стою, у меня течет пот. На данный момент около камина температура где-то в районе 40 градусов, может быть даже 50, то есть достаточно жарко. Камин достаточно мощный. Сверху увидите такую у меня пирамиду. Это как дополнительная батарея, так как верхняя часть этого камина чугун. Чугун нагревается до высокой температуры и передает это все в кирпич. В принципе, дополнительная батарея после того, как камин погас. Кирпичи и верхняя часть камина чугунная продолжают достаточно долго отдавать тепло. Вот. Что хотелось бы еще сказать. Сейчас я вряд ли открою, так как жар очень сильный. Внизу есть зольник. Он находится внутри камина, что позволяет мне, то есть что позволяет этому камину не брать лишний воздух при экономном горении. Он находится в нижней части за дверкой. Вот как раз в районе нижней части, вот за воздухозаборником, за поддувом, находится зольник, который свободно чистится, достаточно объемный, где-то, наверное, топки 2-3 вот такого количества хватает, чтобы этот зольник не был наполнен до предела.
В нижней части сделано такой типа дровничка, но я не рискую. Вот у меня там палочка лежит. Надо, кстати, ее тут достать. Вот. Так что я бы не советовал туда дрова складывать. Возможно, газеты тоже. Потому что температура высокая, не дай бог, что-нибудь загорится. Особенно в ночное время суток. Вот, камином доволен. Как мне и говорили, в принципе. Дом у меня 112 квадратов. Прогревает систему где-то часа за полтора. Где-то вот я зимой начинал топить. Приходил сюда, было плюс 8 градусов. Стоял на одном тене на электрическом, обогрев дома, чтобы не разморозить систему. За полтора часа я нагонял 22 градуса. Вполне комфортно. Семья уже приезжала, здесь уже было тепло. На тот момент на улице, я думаю, где-то 22-23 градуса было. Это той зимой. В принципе, все. Спасибо за просмотр. Если будут вопросы, пишите. Постараюсь ответить. Всем удачи.